Всем привет, друзья! Вы на канале Donny Game. И прежде чем я начну это видео, хочу вам порекомендовать, подписаться на канал моего друга Striver VIP. Ссылка в описании. Сегодня я хочу приготовить чипсы. Мне для этого нужна картошка. Вот мы взяли один картофан, и можно его не чистить, просто помыть. И сейчас его хорошенько помою. И нарезать тонкими кусками. Я это тоже сделал. Прежде чем это с солью, она не такая уж крутая, я хочу сделать из вот этого, из этой приправы. Я уже открыл. Сейчас мне только нужно, короче, я открою. Там внутри сыром пахнет. Тут даже два. Не знаю, какой именно насыпать. Вот тут два. Ладно, узнаем. Сейчас начнем. Вот я тут насыпал и сверху, снизу. Вот я это оставил. Тут еще осталось. И сейчас будем насыпать это. Этот другой. Второй. Друзья, я тут понасыпал. Я даже боюсь сейчас. Я не пересолил ли их. Тут они такие соленые, наверное. Короче, мы сейчас поставим, не знаю на сколько минут. Я просто впервые эти чипсы делаю. Ну, по ходу узнаем. Я их поставил на 2 минуты. Я готов. Будем ждать. Друзья, если вы знаете, сколько минут держать надо это чипсы в микроволновке, когда готовим, пожалуйста, напишите в комментах. Сейчас у меня тут уже разогревается. Я там открыл, трогал. Вот. Уже больше минуты прошло. Тут такие запахи картошки выходят. Вы уже знаете.